Добрый день, дорогие друзья, с вами Грицай Максим, и у нас 136-я лекция в курсе лекций по духовным целительским практикам. Лекция называется так: «Борьба с храпом». Вообще говоря, храп – это, конечно, ужасно, особенно если он громкий. И я посмотрел не так давно в интернете, насколько это действительно проблема. В общем, это серьезная проблема. Жалуются в основном, конечно же, жены. Жалуются на своих мужей, по-моему, даже кто-то разводится, если храп становится невыносим. И, кстати, многие пишут о том, что то, что им советуют медики, не помогает. Друзья мои, я решил дать вам простую, эффективную технику, которая вам поможет достаточно быстро избавиться от храпа. Я нескольких людей таким образом избавил, поэтому я говорю не просто о некой теории, но и о практике. Итак, что такое храп с точки зрения моей техники? Храп – это весьма своеобразная вещь. Это травмы носоглотки, полученные нами в наших прошлых инкарнациях в результате попадания чаще всего чего-то острого, колющего, режущего. Мечи, стрелы, пули, копья. Все, что ранит наше лицо или наше горло, в последующих инкарнациях в лучшем случае вызывает храп, в худшем случае иные заболевания. Я не отношу храп к заболеваниям, но лечить его, безусловно, надо. Итак, что же нам предстоит сделать для того, чтобы избавиться от храпа? Ну, своего или, соответственно, храпа нашего пациента, над которым мы работаем. Ну, как обычно, по традиции, в первую очередь мы опускаемся в глубокую медитацию. И в этой медитации мы делаем следующее. Мы расслабляемся. Мы садимся или ложимся, лучше, конечно, сесть, чтобы не заснуть. Начинаем дышать из нижней части живота, для того, чтобы заполнять наши легкие и еще больше расслабиться. Прикрываем глаза, мысленно пропеваем звук «Ом», чтобы очистить наш ум. И представляем себе, что мы сидим на берегу озера, реки, море в прекрасный летний солнечный день. И как только мы достигли этого состояния, как только картинка стабилизировалась, спрашиваем у Вселенной, у Бога, у космоса истинные причины, показать нам истинные причины храпа того или иного человека, ну или, соответственно, нашего храпа. Ну и, в общем, если храп сильный, то картинки полезут сразу. Как я уже сказал, это что-то такое острое, то, что когда-то ранило носоглотку нашу или нашего пациента. Стираем это, стираем следующим образом. Представляем себе, что у нас в руках огромная теннисная ракетка. И этой ракеткой мы причину топим в представляемой нами воде, в озере, в океане, в реке, неважно. Если утопить сразу не удастся, то ракеткой как топором разрубаем эту причину на несколько частей, тогда справиться с ней будет легче и, соответственно, топим еще раз. Скорее всего, причин будет несколько, так как за бесчисленное количество наших инкарнаций мы часто бывали на военной службе, часто попадали во всякие, чаще всего военные передряги. И поэтому не поленитесь, посидите подольше, позапрашивайте, соответственно, причины, вам их будут показывать. Через некоторое время вам их показывать перестанут. Соответственно, выйдете из состояния медитации, для этого достаточно открыть глаза. Если храп у вас или у вашего пациента продолжается, то опять же опуститесь в медитацию, опять запросите причины и снова их сотрите. Причины через некоторое время начнут всплывать перед вашим внутренним взором в медитации все медленней, словно из густого тумана. Через некоторое время они станут бесформенными, вы уже не сможете определить, что же это такое. И, в общем, это все будет говорить о том, что вы движетесь к концу, и что в конце концов храп будет побежден, и он действительно будет побежден. Негативной энергии при этом у храпящего точно нет. Она, скорее всего, выделяется у тех, кто слушает все эти рулады. Ну, а как работать с ними,
это уже отдельная история. Собственно, по большому счету, это не проблема. И так она легко и быстро решается. Пару слов о книге, которую не так давно написал. Книга называется «Теория и практика дистанционного исцеления и иные духовные практики». Скачать ее можно с сайтов Ридера, Литрес, Озон, Амазон или с других. Также дробно она выложена на моем сайте Медитация.ру, ссылочку вы сейчас видите. Читайте, используйте эти практики, накачивайте себя энергией, ну и, соответственно, других людей. И очищайте от причин тех или иных заболеваний. Это все работает. Это проверено многочисленными моими, да и не только моими практиками. А потому используйте. Это то, что действительно уберет истинные причины вашей болезни. И даст вам энергию. Собственно, основное, то, что мы ищем во всю нашу жизнь. Ну, а я с вами прощаюсь. Ставьте лайки и подписывайтесь. Всего доброго. До следующей лекции.